даже еще гораздо больше. Футболист надо столько сил прям вообще. А сейчас у меня не столько сил. Для футболиста надо сил 555 штук. Нет, надо просто одну силу расходовать дольше. И не А у падать. меня такой не нашли. У меня так будет. Ну, значит, ты не сможешь падать. А где Могу.